Зарплату ниже минимальной в Харьковском регионе платят больше 8 тысяч предприятий и бизнесменов. Большинство из них оформляют людей на короткий рабочий день. На самом деле люди трудятся гораздо дольше. Некоторые платят маленькую зарплату и поощряют сотрудников премией, не облагая ее налогами. С начала года после вмешательства налоговиков почти 4 тысячи предпринимателей повысили зарплату рабочим. Благодаря этому местные бюджеты получили дополнительно около 4 миллионов гривен. 300 тысяч граждан работоспособного возраста жителей Харьковской области на протяжении пяти лет официально нигде не получали доходов. При этом 10 тысяч из этих граждан являются учредителями предприятий, 30 тысяч граждан имеют земельные участки, 200 граждан этот, имеют а, движимое имущество автомобили дорогостоящие. И на сегодняшний день уже более тысячи граждан после наших собеседований, после бесед, которые проведены из этой категории, подали декларации и задекларировали 4,5 миллиона дохода. 394 тысячи налога они заплатили в бюджет.